Всем привет! Видео обзор полузаброшки, короче, остатка советского 90-х и начала 2000-х помещений, так сказать. Помещение тут душеви, кухни, туалеты, кабинеты и так дальше. Ну, обычный хлам. Ничего, наверное, интересного немає. Сейчас такой огляд. Трошка. Даже ж плеси на мебели. Короче, обычный склад. Даже замки есть, но мы не будем лазить. <coughs> Телевизоры. Яка химия стоит конистр с химией документация ну, но она все в грибку сейчас документ я хотел найти Какие-то схемы документы бывшего комплекса ну документе понятно что нема потому что тут две печки выложенных помещений конечно не, не растапливали. такие хлыбки двери підперти замок кстати, ну двери сырые, тоненькие открыть извиняюсь за кашель трохи проболив о когти по деревянным опорам вложить. ну кухня и мелкие помещения такого цікавого даже по электрике нема Старые-старые вещи. Ну и не советские, но есть старые вещи. Тут то типа коптерка. Ну не коптерка, а дежурная был кабинет. Да люди отдыхали. Ну такого серьезного не Ну тут є і знаходиться центральний вход. Дві двері маленькі, може теж, э, санузел. Двері вроді вони запечатані, але теж підперто. Відчинили. Теж хто-то на мало мало ли хто. Може і люди без житла. а может и сторожа. Но тут стекла нема. Телевизор маленький стоит. Нара стоять. Телевизор, два пульта, чайник. Все, даже блок питания на польскую антенну работает. Может даже телевизор работает тоже. Антенны. Что я тут антенны не бачу? И разный бытовый хлам. <coughs> Такой короткий огляд объекта. Я показывал в прошлых видео конмоцех на свинокомплексе. Люстра алюминиевый баллон. Это мы уже назад, да? Печка и газовая, и, и травяна. документы есть, телефоны, был Обычные журналы. 2015, 2013 года, даже фотографии Фотографии мы не будем дивиться. Душева была бывшая. Короче, начичок, ого, козел, обогреватель самодельный электрический. Вот помещение закрыто до химии. Ну, мы отчинять не будем, но что наламать не будем? Порядочные люди. Там видно, что канистры стоять. Ну и душевое помещение. Травяная печка, плита почти вся сила. Ладно, всем пока, до следующего видео. Такой краткий обзор.